Мой самый лучший. Лето 2014 года. Есть город на границе с Украиной, любимый, близкий сердцу и родной, простой, богатый пухом тополиным, с речной волной и раненной войной. Его земля с красою Васильковой и сединою брата Ковыля дрожала в дни, в часы, в минуты боя, подсолнухи горели и поля. Кружили самолеты, а не птицы, и в серой дымке залповых огней стоял мой город на краю границы. Щемило сердце, нет его родней. Есть город на границе с Украиной, Донецк, и жизнь, и раны, и судьба. Простой, богатый пухом тополиным, он лучше всех, он родина моя.